Ребята, всем здорово! Начинается первый выпуск программы, подкаста, не знаю, как его назвать, интервью под названием Alice in Chains для чайников. Поговорим немножечко про группу Alice in Chains для тех, кто вообще не в теме. Alice in Chains — это группа, одна из групп, которые входили в четверку, большую четверку сиэтловского гранжа, там, наряду с Nirvana, Pearl Jam и Soundgarden. Итак, перед нами представитель московской интеллигенции, Александр, музыкант, играющий в группе Black Lodge. Правильно я назвал? Black Lodge. Black Lodge. Скажем для тех, кто не в теме, что это вообще за... К чему это отсылка-то? Или пускай догадываются? Ну, догадается. Думаю, догадается. Так дело вот в чем. Группа эта играет большое количество песен как раз из репертуара Alice in Chains. Все музыканты, как я вот успел с ними поговорить, там, познакомиться, там, побазарить, они, как я понимаю, очень любят эту группу. Я бы хотел вот именно сейчас у Саши спросить, вот, за что ты полюбил эту группу, почему именно эта группа? И первый, конечно, вопрос, когда ты впервые ознакомился с этой группой, если получится вспомнить, что это вообще была за песня? Я в 10-х годах ознакомился с этой группой. У меня был знакомый мастер гитарный, я к нему принес гитару на обслуживание, вот, и что-то решил с ним посидеть, пообщаться. У него в плейлисте играла песня No Excuses, которую я не знал названия тогда еще, да. Вот. И мне очень понравилось мелодизм, вот. Вступление очень интересное, вот, на ударных, вот, до двуголосия, вот это. Такая, короче, акустическая песня. Понятно. Да. Еще разу, как песня, чтобы я ставку сделал небольшую? No Excuses. Ну, хорошо, найдем. It's alright. There comes a time. Got no patience to search for peace of mind. Так, но потом были какие-то другие песни, какие-то другие там их знаменитые хиты. Вот другие-то чем-то еще запомнились? Ну, естественно, все помнят, если заставить эту эпоху, мои ровесники, все играли в GTA. Вот, песня Them Bones. Вот. Переводится как «две кости», получается. Да, и их кости. Вот. А вот уже когда впоследствии, когда уже взял в руки сам гитару, когда начал на сцену выходить, когда уже сам аккорды, сам какими-то примочками пытался достигнуть какого-то вот похожего звучания, вот есть какие-то для тебя определенные моменты, которые вот в этом звучании как-то вот что-то тебя цепляют? Ну, песня Wood. Это вот первая... именно как в гитарном звучании. Ну да, это первая песня, которую я исполнил вживую на сцене. Она тоже, кстати, привлекла даже сначала не совсем гитары, а басовым интро. Ага. Вот. А вот помнишь, мы буквально вот прямо здесь рядом смотрели рассказ одного человека, там из каких-то старых музыкантов, и вот он... Гитариста да, Кино бывший. Да, группа Кино, и он вот держал альбом, по-моему, первый альбом. Да, Facelift. Да. И вот он, значит, очень такое интересное сравнение вворачивает, что это вот, он прямо вот, я помню эту фразу, это же, ребята, чистой воды хардкор или хард-рок, как-то он стиль. Да, скорее хард-рок. Хард-рок, да, хард-рок. И он говорит, еще это неудивительно, потому что и Джерри, и Стэнли, они же, как каких-то годов, они же, получается, застали самый-самый рассвет. Вот. И того же самого и Black Sabbath, и там Оззи Осборн, да, всякое. По молодости слушали, они каверили глэм-группы до начала основной карьеры. Да. Вот сейчас, в 2024 году, вот ты же наверняка, ты вот сейчас выходишь на сцену, да, вот играя эти песни, наверняка внутри что-то говорит тебе, я хочу сыграть эти
песни здесь, в Москве, в центре, на таком-то клубе или на таком-то клубе, потому что, вот если раскрыть подальше этот вопрос, вот эту тему, я играю именно эти песни, я хочу донести людям, вот которые там сидят, пускай их немного, или там, или даже вот если их много, потому что, вот если так подумать. Потому что это группа из той эпохи, когда делали еще качественную музыку. Ага. Вот, не ради денег, а ради кайфа, ну, чтобы слушатель кайфовал от интересных партий, вот, от этого всех мелодий. Вот. Мгм. То есть, вот представь, я рядовой слушатель, то есть... Ну то есть, когда еще была, что можно так и назвать, атмосфера, еще вот эта ламповость какая-то, что ли, да. Мгм. Вот. Ага. Ну вот, а если вот тоже раскрыть вопрос. Вот я рядовой российский слушатель. Я вот даже специально сегодня постригся под рядового российского слушателя. Я работаю вот где-то вот там, на этом заводе, вот буквально, который, в принципе, интересующийся внутри, который, ну, футбол ему надоел, который хочет сходить на концерт. Вот ответь мне на такой вопрос. Вот я вот выбираю между вот концертом, где играется Alice in Chains, и какими-то другими концертами. Почему вот ты бы мне, наверняка, почему бы ты мне посоветовал сходить именно на Alice in Chains, вот, где ты играешь? Что я там могу нового для себя найти? Вот из той жизни. Я родился здесь, я родился в Москве, в простой семье. Ну, где-то что-то слушали, где-то какие-то вещи. Вот какая-то фишка новая, какая-то могу, какой-то маленький такой алмазик, могу я это подобрать где-то там на этом концерте? Да, Расскажи. очень глубокие песни со смыслом. Ага. Вот. То есть в них очень интересно вникать. Вот. Ну, рядовой слушатель знает, в принципе, Нирвану. Вот. Мгм. То есть что-то ему будет знакомо. Ну, то есть наверняка он что-то найдет Мгм. свое все равно. Вот. А и тем более вспомнить 90-е. Прикольное ну да. время. Вот. То есть это целое поколение выросло на такой музыке. Кто-то может носу поковыряться и сказать: о, я это в GTA я это слышал, GTA я это Ну слышал. да. Да. Возвращаясь, да. Кстати, Вот. вот, Но это целая была такая вот эпоха в 90-х, такой Ну да. новый саунд появился в Сиэтле вроде как. Да, то есть это новое течение в Мгм. музыке, можно так его назвать. Мгм. Отлично. Ну и самое вот, что я от себя тоже хотел добавить, того посыла, который вот передает и Alice in Chains, и сам вот Стэнли. Пока я вот что-то долго, было время, когда я много музыки слушал российской, я вот что-то какого-то похожего, ну, найти не могу. Вот. Пускай хотя бы это на иностранном, но люди послушают. То есть это реально в чем-то по-своему уникальная группа. То есть со своими какими-то мелодиями, со своей мелодикой, со своей энергетикой. Там. Она Да. вроде бы, вот знаешь, на первый взгляд, она вроде бы какая-то такая и меланхоличная, а вроде бы, если клипы посмотреть, там какая-то своя агрессия идет, какая-то свое Да. недовольство жизнью, свои какие-то претензии к этому миру. Ну да, у них есть Своеобразные. спокойные песни, есть такие кочевые весьма, Да. жесткие. Отлично. Ну, все, спасибо, Саш, большое. И теперь финальчик, гвоздь этого выпуска. О, отсылочка, как песня называется? Отсылка к песне «Стул», отсылка к песне «Англиче». Ага, «Стул ярости». И еще важный момент-то. У группы Black Lodge скоро концерт. Когда он будет-то? 22 августа, как раз в день рождения Стейли. Угу. Вот. Ребята, 22 августа бар вроде «Столярка», да? До Столярка. Я концерт решил организовать. О, Вот. ребята, впервые в жизни, ребят, жизнь, короче, идет, жизнь кипит. Метро Электрозаводская, вроде правильно, да? Да, все правильно. Электрозаводская или Ну, Электрозаводская. а дальше найдут. Да, по дальше картам. найдет. Ребят, те, кто хочет послушать Alice in Chains, так, посмотреть концерт в честь их вокалиста, который, вот, к сожалению, его с нами нет, это трибьют. Ребят, приходите. Да, еще будет авторская музыка. И авторская Да. музыка, ребят, приходите, будет классно.